Сегодняшний рассказ я хочу продолжить о техническом творчестве, это во-первых, и о применении некоторых микродрелей, созданных своими руками на уроках учебных мастерских по технологии, так как во время некоторых проектов учащиеся должны пользоваться, не должны, а желают пользоваться для получения очень маленьких отверстий, чтобы соединить какие-то мелкие детали. Но в настоящее время наша школа по проекту получила вот такое приспособление. Здесь эта фирма называется Dremel. Она как работает в качестве сверлильного мини-станка и гравировального. Обороты тут порядочные, причем они регулируются. Здесь можно устанавливать, соответственно, здесь надо снимать, гаечку вставлять туда, и будет вертикальный станок. Неудобность в чем? Что китайская сборка, вот она, штанга шатается, винт ни в какое углубление не попадает, поэтому закрепить полностью как следует не получается, нужно все равно этот станок дорабатывать. Конечно, можно просверлить насквозь эту штангу, зажать винтом прочно под гравированную шайбу, чтобы эта конструкция была неподвижной. Да еще можно установить на какую-то тяжелую плиту из ДСП или с хорошей широкой доски. Но факт тот, что здесь удобство в том, что здесь очень много различных насадок. Мы уже начали пробовать сверлить, гравировать. Очень неплохо получается. Насадок действительно очень много. Причем приводятся примеры, как их использовать. То есть все сделано для того, чтобы было прекрасно работать. Я хочу рассказать, что еще до этих станков, работая в судомодельном кружке по совместительству в Островском доме пионеров, он начинал и вообще в сельской школе, то в конце 70-х, в начале 80-х мы использовали вот такие ручные дрели. Попробуйте, конечно, такой дрелью зажать вот такие сверлышки, но это вручную сверло с длинным хвостиком, это вручную можно сверлить. И не сломать его, удерживая дрель, и что-то просверлить. Например, нам приходилось сверлить в палубе на моделях судов, моделях военных кораблей. То есть сверлить многие отверстия и забивать стойки, а потом к ним припаивать леерное ограждение. Конечно же, мы делали медный, потому что медь хорошо паялась. Надо было смотреть, чтобы не был медный провод залакированный. Лакировка тогда снималась при помощи наждачки. Ну и в данном случае мы использовали потом уже, когда у нас появились движки ДПМ, микровыключатели, и в магазинах радиодеталей прибавлялись вот такие насадки с санговым зажимом. Они здесь, их много видов здесь. Так, можно менять диаметр сверла, ну и диаметр, вот это, например, зубные буры, то есть буры из медицинской техники. Вот, это не покупалось, это все делалось так, просто дарилось шефами, друзьями и так далее. То есть сверло можно было зажимать и бур для гравирования. Например, я даже разметку не провожу, одну стойку я забил, если разметка проведена, вторая стоечка, и потом аккуратно она молоточком забивается. Представьте, что это край палубы. Выравниваются все потом по длине, потом окусываются кусачками или такими, а лучше кусачки мы использовали из маникюрного набора, который был у наших жен. Таскали в кружки и окусывали
по шаблону на определенную высоту, а потом уже паялся полностью сверху, посередине, а если он тройной, то еще 2 ряда леерного ограждения. Также много труда, когда постройка происходила, например, парусников. В парусниках очень много блоков, юферсов. Что это такое блок? Вы представляете, юферсов можете найти в интернете, что это такое. То есть можно было сверлить, используя уже вот такое сверло. Вот. Используются для них в основном двигатели ДПМ. ДПМ, например, такой маркировки ДПМ 25H101, ДПМ 30H102. Чем они различаются? Во-первых, они различаются по массе. Вот. Во-вторых, они различаются по мощности, по числу оборотов. Поэтому есть их характеристики все и цены есть в интернете. В данном случае я тут на табличке посмотрел. ДПМ 30, вот этот у него мощность, так, КПД, мощность, 6,47 ватт. Есть совсем маленькие двигатели, очень малой мощности, около 0,4 ватта. Но лучше, конечно, для сверления использовать побольше ватта. То есть все можно использовать различные двигатели. Главное, что приобрести стоимость. Я посмотрел в интернете самого дешевого ДПМ 20H104 363 рубля. Ну и есть, конечно, ДПМ 25H301 13 тысяч рублей. Почему такая разброс цен? Потому что в этих электродвигателях используются драгметаллы. Поэтому и цена у них приличная, но ДПМ 25 в пределах 500 рублей можно найти. А насадки действительно в радиомагазинах можно приобрести станком загружаемым. Также можно было сверлить и такой ручной двери, я уже не помню мощность, потому что надо тогда разбирать и смотреть маркировку этой дрельки. Вот. Но она запитывается на 24 вольта, а это у меня включен вот этот станочек. Так, тоже можно сверлить. Так. Значит, тоже двигатель. Это МУ-30, скорее всего. Обороты у него 7,5. Но здесь крепление, значит, к валу при помощи переходной втулки и 2 винтов. Поэтому здесь очень сложная работа, чтобы центральная втулочка подобрать такую, чтобы на вал подшипники стоят в трубе. Стойка, конечно, использована от микроскопа. Но этим станком сверлить очень хорошо тем, кто занимается радиолюбительством. Потому что, изготавливая самодельные платы печатные, под детали нужно сверлить отверстие точно. И здесь будет вертикальность соблюдена. Да, и кусок палубы тоже можно для корабля полностью лееры просверлить, под стойки леерные просверлить очень точно. Поэтому, если мы теперь возьмем вот эту дрель, то... очень тут запуталась. Посмотрим, как она работает. Это уже, конечно, побольше дрель. В аэромоделизме, в судомоделизме и на уроках технологии можно то использовать. Надо сказать, что мощность приличная у этой дрели. Я не буду уже демонстрировать. Вот. Здесь просто патрон, который продается в различных ходительных магазинах, значит, зажимает сверло от единички до 6 миллиметров. Поэтому тут можно просверлить и порядочные отверстия. В данный момент я сейчас сверло в этой мини-дрели заменил на зубной бор и попробую его использовать в качестве гравировального аппарата.
Ну, инициалы можно любые сделать. Можно использовать. Это просто не часто я занимаюсь, поэтому рука не особенно набита. Это если рука установится, все полностью будет хорошо стоять, упор будет, то можно очень качественно добиться гравировки. Пусть не глубокой, но все равно приемлемой. Вот так мы помещали линеечки этой же дрелью, что она действительно из 7-й школы. И если кто-то ее утянет домой, то родитель заметит, что это линеечка не его мальчика, а нужно ее вернуть в школу. Сейчас, закончу речь, хочу рассказать о тех людях, которые уже со мной нет. Вот, первый, это вот этот большой выпрямитель для кружка был изготовлен Делаевым Валентином Михайловичем, майором запаса, страстным судомоделистом, похоронен он на родине в Минске. Я был на его могиле, на памятнике с обратной стороны, с передней его фотографии, а обратной красивейший корабль, чему он посвятил очень много времени. Это его золотыми руками изготовлен такой массивный выпрямитель, который можно не одним человеком использоваться, а при помощи разводки. Паяльники использовались на 36 вольт, чтобы было безопасно. Ну, соответственно, микроразличные дрели и так далее, и так далее, и тому подобное. И еще вот этот вот прибор, вы все прекрасно, когда будете ДПМ и рассматривать характеристики, то самое-то главное – это изготовление блока питания. Потому что эти двигатели рассчитаны на 29, на 27 вольт, на 9, на 6 вольт, поэтому для каждой самодельной дрельки требуется изготовление блока питания. Это спасибо Валерию Анатольевичу Юдину, великому электрику, сообразительной головой и с прекрасными руками. Это его руками изготовлен блок и мне подарен. Как раз он подходит для этой микродрели. Поэтому сейчас очень большие возможности, потому что появилось такое средство, как интернет. Там очень много рассказов о этих микродвигателях, их применении, как изготовить такие самодельные ручные дрели. Если достаточно средств, я думаю, там не так много затратится. Кто-то заинтересуется, пожалуйста, обращайтесь. Я дам советы, как и что выполнить.